Я, Я желез этого прием. дома, и мы вместе с моими соседями возмущены поведением организации Днепрогаз, которая 1 числа отключила газ, по так называемым, как они потом нам сообщили на третий или четвертый день, когда мы добились, по технологическим причинам. А на самом деле они это сделали для того, чтобы установить по пути одновременно с технологическими как бы, работами, установить счетчики в квартирах, в которых нет этих счетчиков. Но мы возмутились тем, что всегда, когда ставятся счетчики, мы же тут не первый день живем, и, наверное, многие знают, что счетчик можно, если отключить стоят, можно работать в одном подъезде, не отключая весь дом. И на наше возмущение три дня нам никакие дежурные службы, ничего внятно на ответить не могут. Приходил их слесарь, который тут обходит дома, ну, который ответ, ответственен за какие-то свои там, полномочия, регламенты. Нам он тоже, естественно, как слесарь, ничего не мог ответить. И четыре дня дом, в котором 70 квартир, который находится, кроме того, еще газов, оборудован газовыми колонками. Нет газа. То есть, это нет и горячей воды, естественно. Естественно, 70 квартир в том числе и тех, кто платит. Никак, никаких долгов не имеет. Естественно, находится без газа. Но это возмущение вызвало людей. Ничего не объясняя, не, не объявляя конкретно. Никто из руководства сюда раньше не приезжал. Одни слесаря какие-то. И, да, и подрядчики. Частная машина, э, старенький москвич. Два человека, шланг вот через дорогу. Вот там машина стояла, они а через дорогу... Белого цвета, гнали шланг и варили, вставляли счетчики, подрядчики. Это опасный объект, ответственности никакой. И вот это четыре дня нас колотили. Угу. Холодный период времени. То есть и... никаких документов, ничего? Да никто даже никто не ничего. собирался с нами раз, они же не прогасли. А вот это было. то объявление, которое, которое было. было у нас повешено на дверях подъезда, в которых вообще ничего. На каждом ничего. подъезде? На каждом подъезде, ну, возле каждого подъезда на двери. Дата указана одна. 29 февраля будет отключение и все. Но 29-го нас не отключили. Ага. А 29-го, да, скорее всего, они закрывали свои обязательства. Ага. Это же бюджетными деньгами оплачивается. Им надо было бюджетные деньги в феврале месяцем закрыть. Поэтому они, наверняка, это написали 29 числом.

Люди, дай нам дай доїду, nah, ви йде, йде? Люди, А, ви, ви, а ви, ви такі люди. Такі люди на переході, так же не можна. Я розумію. Люди, люди на переході, вам не можна рухатись. Вам не можна рухатись, а поки ви люди. Считаєте, що ці люди краще, ніж ці? Завтра і ці а люди будуть. Завтра люди цілісь. Вообще, братела. Я на переході на переході стою, а? или где? На що ты делаешь, блин? Вам что, делать ты... нефиг? Вы на Да, делать бей. Бей. Конечно, не не а фанция, сейчас идет протеста незаконно. Вы деятельность не Майдан он был законно. Вы создаете аварийную ситуацию, Майдан законно. Мы не берем сейчас А какая разница? Объясните. Поймите сейчас. Вы же можете подавать жалобу Нет, Майдан был